Гремит, стучит, на пороге стоит. Давайте же скорее смотреть, что же у вас стоит на пороге. Любовь. Принимайте энергию любви. Тут надо для вас это все активацию сделать, активировать энергию любви. Туз чаш. Принимайте дом, полную чашу, богатство, любовь, счастье, а возможно и приобретение. Важное приобретение, любовное приобретение. Прям вот принимаем, пишем в комментариях, принимаю, заряжаемся по чакрам, потому что здесь для вас идет мощная, конечно, влюбленный человек для вас идет. Еще, кстати, улучшение вашего финансового канала. Да, вы любимы, вы любимы. Так, ждите прямо сегодня, прямо сейчас ночное любовное шикарное свидание.